раз доброго ранку всім тим, хто прокидається разом з нами, разом з програмою на часі ранок. І як ми сьогодні вже говорили, у нас в програмі дуже дуже багато гостей. Цілих троє троє. А в одному ще декілька. Образів, от у тебе там вони всі записані. От хто хто він є? Отже, сьогодні у нас в гостях а, наш гарний друг і майже постійний гість. нумеролог, таролог, астропсихолог і ще багато чого чува чого не запам'ятала. Учасник битвої екстрасенсів от, на так. каналі СТБ Владислав Грицай. Доброго ранка. Привет. Привет, да, мои дорогие друзья, рад вас приветствовать вот вообще. Хорошее такое настроение с утречка, четверг, замечательный день. Спасибо, вот я как нормально выгляжу. Вот. Э, спасибо, что пригласили. Всегда рад быть у вас в студии. И, потому что у вас всегда хороший разговор у нас получается. подотворные эффективные, интересные. Готов к любым вашим вопросам? Давайте задавайте. Я прям уже не знаю, что додать. Зазвичай просто мы вступные слова какие-то А тут это сказали за нас. Вот. Так, полегче нам работать. Может, разобрать? погоду Могу погоду рассказать. В принципе, я карты, правда, с собой не брал, но могу так, примерно представить и думаю, угадаем. До речи, друзья, У вас сьогодні є унікальний шанс 에, отримати відповіді на будь-які питання, які вас хвилюють, якщо напишете нам на сторінку ВКонтакті. От все, що ви давно хотіли запитати, але ніяк не могли потрапити на консультацію. до вас, вас це, Сережа, наприклад. Можете сьогодні отримати. Ми чекаємо на ваші запитання. А у тебе. У нас зазвичай традиційне питання mm -hmm. до гостей, як вони прокидають, дізнаємось секрети. А сьогодні ми хочемо отримати прямо таку професійну консультацію з приводу цього, як же все ж таки прокинутися зранку? Можливо, це залежить від дня тижня, від не знаю, розташування планет бути бадьорим в ефірі, mm -hmm. от, от бажана години нашим глядачам для тві. того, щоб адекватним бути перед тим, як йти на роботу, сповненими сили енергії. Отвечу. Ну, правда, вопрос Поехала. немножко некорректный, сейчас О -о -о. объясню. Дело в том, что важно не то, как мы просыпаемся, а то, как мы засыпаем. Mm -hmm. Я всегда говорю так: что если ты с улыбкой засыпаешь, ты с улыбкой просыпаешься. Поэтому вопрос не в том, как, как мы просыпаемся, что мы будем делать, а вопрос в том, как мы заснем. Вот у меня, например, есть такая интересная техника. У меня есть камень благодарности. Каждый вечер, когда я засыпаю, я беру этот камушек. Беру так в руку, э, чувство такое морское, я его э, взял однажды на, на берег моря, он мне очень понравился, я как бы взял себе его э, так, во, на вооружение. Я такое беру и благодарю. Благодарю за приятные эмоции, благодарю за приятные встречи, за новое знакомство. За какие-то финансовые приходы, да, благодарю за э, весь тот опыт, который мне этот день подарил. Благодарю за все, что хорошее произошло в моей жизни. А если что-то произошло не самое лучшее, там какие-то ссоры, конфликты, какие-то неудачи, я благодарю за опыт, потому что этот день все равно дарит э, опыт и он делает нас мудрее. И вот с вот этой эмоцией, если ты засыпаешь, то ты просыпаешься совершенно с другими мыслями, просыпаешься совершенно с другими настроем на день. Потому что мы всегда перед тем, как ложимся спать, мы всегда о чем-то думаем. Ну, такая человеческая природа, да, мы всегда думаем. Опять те же вопросы, любит ли нас Сережа, да? Надо ли менять нас эту ли работу, ручка. либо вот надо все-таки оставаться здесь, держаться за хотя бы что-нибудь. А это все негативные посылы. И более того, вот эти негативные посылы, они еще и э, дают негатив во снах, да? А если мы засыпаем с эмоцией благодарность, самое лучшее, да, любовь, благодарность, две эмоции, которые нам дают максимальный ресурс. Если мы засыпаем с благодарностью, то мы просыпаемся точно с такими же эмоциями. Настроены на какие-то э, удачи да, в этом дне, настроены на какие-то свершения, настроены на какой-то фарт да, и вообще на какие-то сверш... ну, какие благоприятные э, события. Да. У нас э, есть запытание вида дедача Андрей Зенченко. <св> Ты давно у нас не на позу... <св> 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 а, Добрый день, вопрос вашему гостю. Приснился сон, что ограбили чужую квартиру. Что бы это значило? А Вы грабили или... Да, очень хороший, очень хороший вопрос. Ну, на самом деле, в таком случае, как бы, скажу так, во снах я немножко разбираюсь, не так прям вообще спец, но немножко разбираюсь, да? Могу сказать дату, рождения его, Дату рождения. Ну, давайте посмотрим, что там. Давайте сейчас заглыбим Какие проблемы? 7 декабря, 1987 декабря, 88 Человек очень много думает, очень много думает. Он сейчас Грабил не он. Грабил не он, он на каком-то раздорожье стоит, если у него сейчас стоит вопрос о переезде, то нужно обязательно переезжать. Переезжай там. Или какие-то изменения. У него сейчас какие-то изменения происходят. у него очень серьезное решение какое-то. То есть, тобто, треба его приймать. Да, решение. Продолжим розповідати про те, як прокидатися. Я да. зрозумів, що я дуже погано, що такие стомлуны просто падаю на ліжко. Да. И не... такие же стомни прокидаюся иду на руку. Абсолютно верно. Но также вот я на своих тренингах всегда рассказываю о том, что если мы просыпаемся, когда мы просыпаемся с утра, да, хотя если да, тоже ворочка по фрейду. получилось, да, вот. Но очень важно ритуализировать свою жизнь, да. То есть, когда мы просыпаемся, должен быть какой-то некий ритуал, который нас настраивает. Ну, например, чашечка кофе, например. Uh -huh. Причем это должна быть вот, знаете, некая непоспешная такая ситуация. То есть мы должны насладиться утром. Я, например, если опять-таки брать мой личный пример, вот я сейчас у вас в гостях, а так бы я сейчас читал книгу. То есть я Каждое утро, когда я просыпаюсь, я 20-30 минут читаю книгу. Я просто даю вселенной понять, что мне ничего, в общем-то, не не колышет. Я никуда не спешу, я спокойно настроен на день. Я там не бегу куда-то, там что-то, там решаю сразу вопросы с Я беру и спокойно читаю книги. Во-первых, это, знаете, как нормализует мышление, то есть как-то стабилизирует какие-то мысли в голове. Ты настраиваешься на какой-то позитивный момент. То есть, как бы, я сейчас конкретно читаю игру "Престола" уже девятую книгу, дочитаю, Не знаю, что я буду делать, когда я ее дочитаю. Прямо прям аж обидно уже, уже обидно но да и читаю спокойненько понимаю что все хорошо и иду дальше скажем в этот день и вот очень важно придумать себе ритуал когда есть этот ритуал это как знаете на уровне психологии э, срабатывает такой э, положительный э, импульс дайте так это назовем положительный импульс с утра и все хорошо. А я, если раптом порушить эти ритуал, там запозднился, проспал, на потяг треба, и еще, и еще, еще какие-то моменты, там, что треба стати в три ранку. Знаете, очень важно, есть такой момент, когда мы даже очень сильно куда-то спешим, бежим, очень важно а, заземлиться Зупинитесь. и очень важно остановиться. Если мы куда-то спешим, не успеваем, остановитесь на 3 секунды. Поймите, что вот эта вот остановочка всегда даст возможность принять все как есть. Больше, знаете, как относиться адекватно к жизни. Потому что когда мы спешим, плохо начатый день, это стабильно значит, что он так и пройдет плохо. О, да, мабуть, у много дней так и начинаются погано, потому что я постоянно куда-то поспешаю. Например, на За да. Я думаю, мы... Еще у нас есть час поговорить, а... Я сподіваюся, ви зможете відтворити цей простенький рецепт. Там в принципі ніяких талантів не треба, щоб його зліпити самому. А ми продовжимо нашу програму. Я нагадую, що у нас в гостях сидить номеролог, таролог, учасник битви екстрасенсів, астропсихолог, астропсихолог психодрама-практик. <рик> Владислав Грицай. Ще раз доброго ранку. І нам uh, ще продовжують писати, і я нагадую, що ви можете також писати йому, uh, ставити йому питання uh, про вас, про вашу долю, про ваше Час не, життя. Часу не так-то багато, але якщо вас дуже сильно ще цікавить, то, то можете писати. у нас зроби. ще одне питання є uh -huh. від нашого uh, глядача. Сможет ли гость по моїй даті рождення підказати, де і коли я знайду чемодан з деньгами? Дякую. 1 октября 1970 року. -го 1 октября 1970 року. -го Як звуть? Борис. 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 Ну, во-первых, нужно сказать, что у Бориса очень высокое самомнение. По дате рождения очень четко видно. Там гордыни очень много. И для того, чтобы научиться находить чемодан с деньгами, для начала нужно начать двигаться, что-то делать в жизни, а не только рассчитывать на свой фарт наладить взаимоотношения с родственниками, потому что там, скорее всего, очень много конфликтов. И очень важно ему бы переезжать, потому что если он родился в Сумах, то он в Сумах, там, либо в Сумская область, то ему нужно искать удачу либо в другой стране, либо переезжать в большой город, либо быть в профессиональной деятельности, скажем так, реализовывать себя в каких-то международных проектах, может быть, те же IT, либо вот какие-то такие проекты. Если это все будет сделано, то я скажу так, что если этот человек будет на протяжении полугода играть стабильно в лотерею, он выиграет. И он очень правильный вопрос на самом деле задал. Но только нужно немножко перебороть свою гордыню, спуститься к людям и спокойно общаться. Потому что очень много там есть проблем с самомнением. Дуже цікаво, сподіваємося, ця, ця порада допоможе нашому глядачу глядачеві uh -huh. і так допоможе задуматися. Дякую тобі. Ну прям серйозно у нас сьогодні ранок консультації так, від Владислава Грицея. <клес> так а буває з Владиславом Грицеєм. Поки <клес> що сподіваюся, нас немає більше там, ніяких питань. <клес> поки що немає. Якщо uh -huh. будуть, ми перервуємось. Але в uh -huh. нас є нагальне питання. У нас uh -huh. зараз високосний рік. Так А, от, що ти можеш порадити? Які е, можливо е, зміни саме цього року можуть бути? Чи варто одружуватись? одружуватися mm -hmm. Я, ну, так, не однаки доразу питань, щоб а, одразу одним блоком. А да. чи варто а, гуляти зараз весілля і все таке інше? Ну высокосный год на самом деле он как бы не является чем-то там гипер таким плохим э, или каким-то негативным. На самом деле. А э, вырезняется. Да, есть, но высокосный год просто несет немножко более сильную энергетику. Uh -huh. То есть высокосный год э, нужно планировать любые э, действия, та же самая свадьба, если ты в нем уверен. То есть если ты в себе уверен, потому что высокосный год это еще некое испытание на свое собственное я. Если мы уверены в том, что мы делаем, если мы уверены в своем бизнесе, если мы уверены в выборе своего партнера, то легко можно планировать на высокосный год любое абсолютное дело. Просто высокосный год он более, знаете, как он показателен, он в какой-то мере кармический. То есть, что я имею в виду? Он показывает то, что мы наработали раньше плюс 2016 год, если мы сложим все числа до одного, это будет девятка. Девятка это завершение, подведение итогов, то есть это то время 2016, когда мы получаем то, что мы наработали раньше. Поэтому не стоит, конечно, начинать какие-то дела очень глобальные, какие-то новые проекты. В этом году лучше продолжать то, что начато было ранее. Uh -huh. Поэтому высокосный год, он в общем-то особо ничем не отличается. Единственное, что любые дела, вы должны быть в них уверены, вот, сердцем, душой и четко понять, к чему стремитесь. Это год людей, уверенных в себе, год людей, которые понимают, к чему они стремятся. Очень угу. простая рекомендация, на самом деле. Ого, так, проста-проста, но все одно треба вдуматься, треба так слухатися. Я уже себе, так, не знаю, как ты, я мотаю, конкретно. мотаю себе на уст. Да. когда вы сели, рад. <свист> а вот а у меня еще такие вопросы. <свист> <свист> я пока еще не мотаю. Ти говориш так. про рік взагалі, а от мені цікаво, чи е, залежить от успішність прийняття якихось рішень uh -huh. е, або там хід справ людини від, наприклад, від сезонів. От зараз у нас літо. Uh -huh. ну, в основному влітку зачасту нічого люди не відбувається, їдуть там на відпустку, на канікули, відпочивають. Хоча зараз вступна кампанія йде, це, uh -huh. я думаю, єдине таке, що є глобальне. От що б ти порадив людям, і в залежності від того, що зараз 2016 рік, от літа, можливо. Чем заняться, на что нацелиться именно в цей сезон? Ну, скажу так, что в принципе можно сказать о том, что люди, которые родились летом, то они могут планировать какие-то хорошие важные дела на лето. как бы все очень mm -hmm. просто. И наоборот, если это зима, то как бы лето, ну, не совсем благоприятно для таких людей. Но я скажу так, что в принципе у каждого человека есть свой жизненный цикл, у каждого человека есть свой индивидуальный цикл, по которому он живет. И в меньшей степени это зависит от сезона, в большей степени это зависит от месяца. Например, если июнь это месяц 6, то это а, в общей энергетике, это а, месяц, который благоприятствует скажем, а, общению с семьей, с родными, с родственниками, да, а, в принципе, для романтических отношений, для завязывания очень хороший месяц. Если это июль, то это больше такой месяц самоуглубления, то есть некие самокопания и некая mm -hmm. вот направленность. А август это уже такой более активный месяц, когда мы переходим в активную фазу, потому что это восьмерка. Восьмерка это число работы, число бизнеса, число реализации. То есть, поэтому, вот зная вот эти моменты, мы можем распределить свои силы таким образом, чтобы каждый, э, вибрацию каждого месяца использовать себе на благо. У нас есть еще одно да. питание для доча. Что подскажет гость про дату 24 июня 1986 года? Это о друге, <свят> а, <свят> а то он лето очень грустно проводит, что с ним, наверное, не так. <свят> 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 ну, это, во-первых, моя дата рождения. Не знаю, это кто-то <свят> мне, видимо, подколол. Вот. <свят> не знаю, не знаю. Если это обо мне, то скажу, я лето очень хорошо провожу. <laughs> вот. а, а секреты, скажем, о человеке, который родился в мою дату рождения, а, в меньшей степени могу сказать, потому что мне нужно еще имя. Потому что одно дело дата рождения, другое дело еще имя. Ну, если напишете имя, да. все будет значительно легче. легче. Да, абсолютно верно. Але поки що у нас... Дійсно, може, може це якісь твої знайомі. Ну, в принципі, чому би ні? А, почому ні, так. Да? Ну, поки що у нас немає інформації про ім'я. Хочеться, якщо у нас вже випала така можливість, що ти до нас сьогодні прийшов. Нам... Сергій. Сергій. Ну, так що, будеш? А, Сергій, 24-6-8-6. Так, це він о себе спрашує, чи о своєму другі? Це Аня спрашує о Сергії. Аня спрашує о Сергії. Ну, як співпало? с no. <laughs> Смотря что он должен узнать. Понимаете, как Я уже раскрыл секрет, что это моя дата рождения, поэтому, если очень интересно, я, я расскажу о человеке, который родился в мой день рождения лучше при личной встрече, либо в личной переписке. На uh -huh. то богато всего. Можно, в принципе, в особости поведомления писать Владиславу да. В принципе, можно. Бо... Tak... Отже, от тому, тому я і хочу відійти від від таких особистих штук, Отлично. і до більш до більш глобального от від глобального спускатися до от, теперішнього часу, а саме до сього до сьогоднішнього uh -huh. дня, оскільки ти до нас вже прийшов, то чому б тобі не зробити да, там невеличкий прогнози поради людям на саме на сьогоднішній день? Ти паче, от зараз ще хочеться мені сказати, uh -huh. тому що багато друзів є, у яких зараз триває, наприклад, вступна кампанія до університетів, uh -huh. яка вже от скоро закінчується. Багато хто там. Дуже такий активний, переживає. І от давай про сьогоднішній день. Поговоримо. Так, у нас сьогодні 14.7. 14 липня, четвер. Нагадуємо всім, хто, можливо, ще не зовсім прокинувся. Або, і ще або не засипав знає, позавчора, наприклад. І ще, і ще не знає, яке сьогодні число і який день. Зараз ексклюзивний прогноз угу. від Владислава Грицея. Угу. Смотрите, во-первых, во хороший день для налаживания коммуникации любых абсолютно. Очень хороший день для того, чтобы, вот если мы говорим про уступительную кампанию, то действительно сегодня удачный день для того, чтобы все знания, скажем так, вылезли в хорошем смысле этого uh -huh. слова. Сегодня нужно больше говорить, больше общаться. Сегодня очень удачно назначать деловые встречи. Сегодня очень удачный день для того, чтобы обсуждать какие-то проекты, связанные с творчеством, связанные с реализацией, в том числе и научные какие-то проекты. Сегодня можно обсуждать какие-то дальносрочные поездки. Сегодня очень хороший день для оформления документов визовых и то есть, такого плана. Сегодня очень хороший день для того, чтобы эм, общаться, ну, скажем так, для межполового общения, на самом mm -hmm. деле, очень хороший. То есть хороший день для первого свидания, кстати. Поэтому, mm -hmm. если вы давно э, думаете о каком-то на свидание, сегодня шикарный для этого день. Единственный момент, э, скажем, из негативного сегодня – нежелательно употреблять алкоголь, потому что эмоции, сегодня такой эмоциональный день, поэтому могут вылезти не совсем те эмоции, которые нужны. Mm -hmm. э, вот, и Um, что еще важно? Что еще важно? Ну, в принципе, это основные такие рекомендации, которые можно дать. По сьогоднішньому дню. ну в принципі ми дякуємо тобі за такі цінні поради, за те, що завітав до нас зранку. Спасибо. Ми, Спасибо. в принципі завжди раді. Та зазвичайна правда. А, а можна ще маленьке швиденьке да. питання Давай. з приводу того, от ти завжди плануєш свій день, от, виходячи з того, яка там дата, яке число, чи от ти даєш нам пораду, а чи дотримуєшся ти їх сам? Дуже хороший вопрос на тільки. Такі... Я очень быстренько. На самом деле, когда ты этим постоянно занимаешься, ты многие вещи Во-первых, не то, да. А Во-вторых, многие вещи уже идут на интуитивном уровне. То есть ты даже не понимаешь, что сегодня такой день, а просто идешь вот... Хотя я тоже иногда могу чудануть, правда. Все мы люди. Все мы да, можем абсолютно быть. верно. Написать то, чего не надо. Именно в этот день, хотя, бы, не надо было. Ну, такое нормально. Нормальный процесс. Все, все мы люди. Що ж, дякую тебе, за циние парады. Я Спасибо. думаю, ты до нас еще не раз завитаешь. До новых встреч. 30 однозначно. У нас ще очікує прогнози Кирило Бондаренко. Доброго ранку. Доброго ранку. А ну скажи швиденько свою дату народження. 03.04.97 рік. Кирило. От що йому сьогодні не варто робити. 90 який? 97-й. 97-й. Ти <сум> готовий, <сум> Кирило? <соединяем> За... заинтригованный Кирилл у нас <соединяем> а ему нельзя позволять чтобы им пользовались люди, ему нужно работать со словом, потому что у него очень хорошие идут слова, я думаю он пишет стихи, либо каким-то образом э, занимается э, вот, в сфере слова, поэтому ему очень важно бы э, свои мысли записывать и как-то ретранслировать дальше, и с он А обалденный журналіст не знаю, занимається він, да. він ведущий на выночка. Ну я хочу его. сказать, что ему нужно я бы очень ему рекомендовал свои таланты использовать выходя за рамки и использовать творческую свою стизу в написании. Що ж крило, я думаю, ти битві порадовать допоможе то ж передаємо слово тиві.